Ветеран войны и морской пехотинец Терри Ричмонд едет на велосипеде по дороге, когда его неожиданно сбивает полицейская машина. Офицеры Эван Марцин и Стив Лан собираются арестовать мужчину, заявив, что он не остановился по их требованию, а Терри оправдывается, что он не слышал их приказ остановиться из-за наушников. Обыскав рюкзак задержанного, полицейские находят сверток, но Терри отказывается его открывать. Тогда полицейские вызывают службу К9. Терри наконец соглашается открыть сверток, в котором полицейские находят много наличных денег. Полицейские уверены, что они поймали наркоторговца, но Терри объясняет, что это его личные деньги, которые он собирается внести в качестве залога за своего двоюродного брата в здании суда. Офицеры сомневаются в правдивости слов задержанного, который добавляет, что $10 000 – это сумма залога, а еще 20 тысяч нужны на покупку грузовика и лодки. Его двоюродный брат Майк попал под арест за хранение марихуаны, но он не продавал ее. Терри добавляет, что он недавно продал свою машину и долю в китайском ресторане Кан Лонг, чтобы спасти кузена, но полицейские все еще не верят мужчине и решают временно оставить деньги у себя. По словам Эвана, Терри сможет получить обратно деньги через 30 дней, когда соберет все необходимые документы. Иначе его самого могут посадить в тюрьму. Терри приходится подчиниться. Полицейские уезжают, а Терри на велосипеде едет в здание суда. Там Терри знакомится с судебным клерком Эллиотом. Терри объясняет, что он хочет внести залог за двоюродного брата, но все его деньги отобрали полицейские. Эллиот отвечает, что в таком случае он ничем не сможет помочь, и добавляет, что всех заключенных скоро переведут в тюрьму штата. Закончив работу, Эллиот уходит домой, а Терри знакомится с Саммер Макбрайт, другим судебным клерком, которая вскоре станет адвокатом. Саммер оказывается более доброжелательной и признается Терри, что местные полицейские используют многочисленные юридические уловки, чтобы не возвращать конфискованные деньги таким, как он. При этом офицеры не отдают деньги государству, как положено, а оставляют их себе. Тогда Терри объясняет девушке, что его двоюродный брат передал полиции информацию о нескольких опасных преступниках. И если Майка переведут в тюрьму штата, то ему конец. Дело Майка будет рассмотрено в четверг, поэтому у Терри остается совсем мало времени, чтобы найти наличные для внесения залога. После разговора Терри звонит Лю, своему партнеру и совладельцу китайского ресторана, и просит как можно быстрее отдать ему $10 000. Лю соглашается перевести деньги, но на это понадобится какое-то время. Терри решает наведаться в полицейское управление, считая, что у него несправедливо отобрали деньги. Там он сообщает об ограблении офицеру Джессике Симс и описывает грабителей в точности как офицеров Эвана и Стива. В этот момент появляется Стив, который утверждает, что Терри лжет. Следом заходит шеф местной полиции Сэнди Бёрн. Сэнди защищает офицеров и велит Терри проваливать отсюда. Терри просит вернуть ему только 10 000 для внесения залога, а остальное позволяет оставить себе. Жадный Сэнди тут же соглашается. Терри хочет встретиться с двоюродным братом, на что Сэнди отвечает прийти к нему в четверг. Терри возвращается к указанному времени, но подлый Сэнди уже отправил автобус с заключенными в тюрьму штата. Терри понимает, что его обманули, догоняет на велосипеде тюремный автобус и кричит Майку требовать защиту, как только его привезут в тюрьму штата. Терри просит Саммер о помощи. Девушка соглашается встретиться и даже говорит, что они смогут собрать компромат на местных полицейских, с помощью которого их можно будет посадить в тюрьму. Однако сделать это будет непросто, так как местный судья также замешан в незаконной деятельности полиции. Сейчас нужно как можно быстрее внести залог за Майка, чтобы его спасти. Терри без промедления едет в полицейский участок и угрожает раскрыть всем правду о незаконной деятельности шефа местной полиции. Сэнди и Стив набрасываются на Терри, но бывший морской пехотинец легко разбирается с обоими и заковывает их в наручники Джессики. В полицейском участке Терри находит кучу наличности и большое количество конфискованного оружия. Терри забирает только 10 000 для залога и собирается уйти. Затем Терри разряжает пистолет Джессики и велит притвориться, что она надевает на него наручники и выводит на улицу, чтобы полицейские снаружи не начали в него стрелять. Джессика отвозит Терри в лес, где отпускает мужчину, предварительно передав по рации, что он сбежал. Терри мчится обратно в здание суда и отдает Эллиоту 10 000 залога за Майка. Саммер идет к судье, чтобы он подписал решение о залоге, но в этот момент в здание суда врываются копы и арестовывают Терри. Тщательно осмотрев Терри и убедившись, что он не вооружен, Эван отвозит его обратно к шефу полиции. Сэнди садится в машину и признается, что они совершили ошибку, связавшись с Терри, предварительно не проверив его биографию. Полицейские отвозят Терри в больницу, где отдают ему все оставшиеся деньги, после чего приказывают молчать и проваливать из города, иначе они отправят мужчину в тюрьму на 30 лет за нападение на сотрудников полиции. Сэнди добавляет, что на Майка напали в тюрьме штата, и сейчас он находится в больнице. Терри приходится согласиться на условия копов.
Он идет в больничную палату к Майку, но, к сожалению, двоюродный брат умирает прямо у него на руках. Расстроенный Терри просит Саммер подвезти его до родного города. Девушка соглашается, а когда Терри замечает следующую за ними полицейскую машину, Саммер говорит, что это ее друг из полиции, который помогает ей. Саммер добавляет, что продажный шеф полиции и его приятели ограбили уже много людей, поэтому их нужно отправить в тюрьму. Но опустошенный Терри отказывается помогать. Он дает девушке свой номер телефона на случай чрезвычайной ситуации и прощается с ней. Саммер возвращается домой, но внезапно просыпается посреди ночи, обнаружив, что кто-то проник в ее дом и накачал ее наркотиками. Девушка понимает, что за этим стоят продажные полицейские, когда замечает их магнит в виде автомобиля на своем холодильнике. Саммер звонит Терри, и он вскоре приезжает к ней домой. Мужчина находит Саммер в душе, к счастью, живую. Саммер говорит, что с ней все в порядке, потому что полицейские вкололи ей наркотик, который она употребляла раньше. У Саммер была дочь, но девочку у нее забрала служба опеки из-за ее пристрастия к наркотикам. Саммер позволяют периодически встречаться с дочерью, но если завтра ее проверят на наркотики, то она может лишиться опеки навсегда. Терри успокаивает Саммер и говорит ей ехать на работу. Там судья сразу же вызывает Саммер к себе и велит ей сдать тест на наркотики. Девушка убеждается, что судья связан с продажными копами, но ей приходится сдать анализ, из-за которого она, скорее всего, навсегда лишится дочери. Офицер Стив замечает Терри и приказывает ему остановить машину, в то время как полицейский автомобиль блокирует дорогу. Стив неожиданно выхватывает пистолет и выстрелом ранит Терри. Раненому Терри удается обезоружить продажного офицера, вырубить его электрошокером и уехать прямо по полю. Там Терри бросает пикап и направляется к китайскому ресторану, по пути позвонив Саммер с просьбой привезти ему одноразовые телефоны. Саммер привозит телефоны в ресторан, где видит, как мистер Лю обрабатывает раны Терри. Затем Терри и Саммер обсуждают план, как наконец привлечь к ответственности продажных копов. Надев маски, ночью они врываются в дом судьи. Судья признается, что он работает с шефом полиции уже довольно давно. У многих людей, как у Терри, полицейские конфисковали деньги, которые они потом пытались вернуть через местный суд. Однако суд всегда отказывал им по разным причинам. Конфискованные деньги делили между собой продажные копы и судья, а часть денег полицейские отдавали государству, чтобы не привлекать к себе лишнего внимания. Обычно полицейские останавливали проезжающие машины и тщательно их обыскивали. Все происходящее записывалось на видеорегистраторы полицейских автомобилей. Эти записи могут стать важной уликой для того, чтобы наконец разоблачить продажных копов. Терри и Саммер решают украсть эти видеозаписи, которые находятся в подвале здания суда. Вскоре двое входят в здание суда, но обнаруживают, что копы их опередили. Полицейские подожгли помещение с вещественными доказательствами, чтобы уничтожить все улики. Терри и Саммер удается забрать карты памяти с видеозаписями и уйти незамеченными. Терри возвращается в машину, а Саммер идет в другое помещение, чтобы забрать свой анализ мочи. К сожалению, ее ловят копы, а Терри пока не может вмешаться, чтобы не подвергать девушку опасности. Терри незаметно следует за машиной полицейских и дожидается, когда один из них куда-то уводит Саммер. Тогда Терри разгоняется, врезается в полицейский автомобиль и надевает наручники на шокированного копа. Затем Терри по рации разговаривает с Сэнди. Шеф полиции соглашается обменять карты памяти на Саммер, и они договариваются встретиться на хребте Ребел-Ридж. Полицейские ждут Терри на хребте до утра, но он там так и не появляется. Тогда Сэнди звонит Терри, а офицер Эван докладывает шефу, что он нашел машину мужчины. Терри говорит Сэнди, что для него уже нет пути назад, а Эван обнаруживает в его машине связанного офицера МакГилла. В это время Терри въезжает прямо в стену полицейского управления. Офицер Джессика предупреждает остальных о Терри, и они возвращаются в участок. Сэнди хочет забрать все деньги из участка, но появившийся Терри стреляет в него резиновыми пулями. Терри подходит к Джессике, отдает ей карты памяти, так как сам рассказала, что она единственный полицейский в городе, кому можно доверять. Терри находит арсенал оружия Сэнди, но в этот момент к полицейскому участку подъезжают коррумпированные копы. Терри протягивает Джессике заряженный пистолет, полностью доверяя женщине, а затем поливает бензином грязные деньги Сэнди. Джессика целится в Терри, говорит, что не хочет стрельбы и велит мужчине выйти на улицу. Стив злобно смотрит на Терри и топчет карты памяти, избавляясь от всех улик. Офицер заявляет, что он вырубил Саммер, так что теперь они могут застрелить мужчину без свидетелей. Эван не хочет становиться соучастником убийства, поэтому он направляет пистолет на своих коллег. Тогда Сэнди без раздумий стреляет в ногу Эвану и забирает его оружие. Джессика опускает свой пистолет, позволяя Терри схватить Эвана и спрятаться вместе с ним за машиной. Терри бросает дымовую гранату, а Эван приказывает ему включить видеорегистраторы в машине, чтобы через 3 минуты запись начала транслироваться в прямом эфире.
Терри вырубает копов одного за другим, но никого не убивает. Он валит Стива на землю и сильно бьет его по лицу, мстя ему за пулевое ранение. Терри садится в машину Стива, где лежит Саммер, и включает видеорегистраторы. Он подъезжает на машине к Эвану и спасает полицейского. Стив пытается залезть в движущуюся машину, но Саммер удается отбросить его на дорогу. Полицейские бросаются в погоню, но Джессика спасает беглецов, врезавшись на своей машине в машину Сэнди. Терри отвозит Саммер и Эвана в больницу, где передает их в руки врачей. Затем Терри вырывает из машины видеорегистратор с записью, чтобы наконец разоблачить продажного шефа полиции. И на этом фильм заканчивается.